Расскажу немножко про станок, который я приобрел вот, в городе Ярославле. Ребята торгуют станками лазерной резки. Работать с ними можно, вообще отлично. Оплатил, сделали скидку, причем отправили сразу же на следующий день. Какой-то организации, честно говоря, не знаю. Ну, доехала посылка в идеальнейшем состоянии. Вот. Мало того, что доставка, в принципе, неплохая, но еще и упаковка была хорошая. Доставили с Ярославля до Питера за 3 дня. Ну, правда, потом еще пришлось 4 дня ждать, пока до Ленобласти довезут. Ну, у них один раз в неделю получается доставка. Значит, станок 1000 на 600 миллиметров. Ну, как бы сейчас начну с плюсов. Первый плюс. Я искал, давайте так, настольный вариант. Здесь расстояние достаточно большое. Мне его хватает. Настольный вариант, потому что у меня под столом находится система охлаждения в виде холодильника. Ну, там внутри канистра, помпочка какая-никакая на первое время сойдет. Вывел, значит, пришлось просверлить отверстие. Фитингов не было, были тройнички, заглушил как смог пока. Поставил ведрышко, на всякий случай вдруг подкапывать будет. Ну, не капает. До этого стоял чиллер. Вон он. Ну, хлам редкостный этот чиллер. 5000-ный. Для меня, по крайней мере. Плюсы какие? Рабочее поле. Значит, это первый плюс. Второй плюс, немаловажный, это трубка Рейси. Производитель, вот, пожалуйста. Снял специальные крышки, чтобы вам все показать. Вот. Руида. Ну и вот третий плюс, кстати, немаловажный, сейчас покажу. Не знаю, правда, зачем, но прикольно. Ну вот, с Racing RD6442 в конце S. Это говорит о том, что можно, значит, 2 лазерные головы ставить. Мне это не надо, но приятно. Вот так вот собран, значит, электроника станка, 2 драйвера, 415. Плата Руида. Ну, вроде так-то аккуратненько, конечно. Что здесь еще? 3 плюса станка. Комплектация пердун штатный. Вот. Помпа. Помпа. Ну, такая. Обычная для аквариума. Слабенькая, ну, мне хватает. Там на заднем плане у меня ЧП установка и небольшой бардак. Все время. Теперь поехали по минусам. Самый главный минус. Перекошен портал вообще. Не знаю, как показать. Здесь в одной оси я выставил. Вот. Значит. Вот следите за тем, где лазер здесь. Вот он на самом-самом кончике, на самом краю. Здесь он уже ушел на 5. Ну, вообще я считал там на 6 миллиметров. Нет у меня сейчас угольника поверхностного длинного. Ну, короче, на метр он уходит сантиметр с лишним. Жутко. Бесит это на самом деле. Концевики вот такие вот. Очень дешевые, смотри, какие тоненькие винты. Дешевая система крепления зеркал. Интересно, китайцы сделали. Значит, здесь по типу хивин. Рельса похожа на хивиновскую. Вот. Слева получается у нас простая круглая направляющая. Какая есть. А справа вообще просто тупо ролики они поставили. Опять-таки система регулировки зеркал. Здесь там вообще какие-то гвоздики. Да. Ну вот я не знаю, что делать, как здесь. Каким образом юстировку проводить. Честно говоря. Второй минус, который мне не понравился, вот это вот перекладина. То есть мне не засунуть будет сбоку,
например, шире заготовку, чем... Ну, привык, просто у меня старый станок был, там, откидывалась эта панелька. Здесь такого нету. И двигло здесь выведено. Второй минус. Значит, третий минус, то что продавцы заявили, что он 100 ваттный, на самом деле не 100 ватт, а 90. Трубка Resi V, ну то есть W2, она от 90 ватт до 100 ватт. Ну то есть пиковую мощность указали вместо нормальной. Здесь цепь. Надо цепь снимать, регулировать, конечно, стол. Но смысла его регулировать я пока не вижу, даже не знаю, что делать с этим порталом, потому что настолько кривой, что на сантиметр уходит с метра, это, конечно, очень сильно. Вот. Все вот эти вот крышечки, да, они, ну, дребезжащие. Вся конструкция станка, она такая, ну, продавливается. Вот такая тоненькая металл, везде он перекошен. Честно говоря, ну, в крышке обычная, значит, пластик треснутый, везде подлетал, видимо, с транспортировки. Вот. Ну, не знаю, что еще рассказать про этот станок. Ни о каких 500 миллиметров в минуту скорости нету у него, 350 максимум. Ставил 450, вылетает, сбивается после заготовки. Это скорость гравировки. Китайцы обманули. Вот. Отдал я за него 180 тысяч, плюс доставка, плюс грузчики. Ну, такой вот станок. Очень жалею, если честно, что купил. Лучше чуть-чуть доплатил, купил бы нормальный. Ну, как-то так.